Сегодня главная задача – обеспечить продовольственную безопасность и не допустить высокого скачка цен на розничные, продовольственные и социально значимые товары. Как сообщили в отделе потребительского рынка в Нерюнгринском районе, на сегодняшний день имеется достаточный объем запасов продовольствия и товаров первой необходимости. Цены, так скажем, вот сейчас еще неделю держатся. Немного идет повышение по определенным группам товаров. Но в большей степени это связано, наверное, с логистикой, то есть повысились цены на товарно-транспортные расходы, ну и, возможно, изменение цены поставщика, если это, например, какие-то сезонные товары. На дефицит товаров жалоб не поступало, но по поводу цен у потребителей свое мнение. Очень часто мы ходим по магазинам, хозтовары, продукты, все. Дефицита мы не заметили, все как положено, как бы никаких наценок нету, поэтому все хорошо. Вот буквально вчера я зашла в супермаркет, покупала продукты, чтобы приготовить ужин. Ну что, меня поразили цены на овощи. Помидоры очень дорогие, не нравятся мне такие цены. Ну, в магазинах, на полках товары есть. Все вроде как, не заметила особых изменений. Данные, собранные за день, отправляются в оперштаб республики. Проверяются цены на хлеб, рис, гречку, подсолнечное масло, сахар, тушенку, а также на бытовую химию. Покупательский спрос удовлетворяется в полном объеме, и все поставки осуществляются по плану, в соответствии с ранее заключенными контрактами. Неравнодушные жители могут сами самостоятельно сообщать о фактах завышения цен через горячую линию, сайт или социальные сети. А уже исходя из мониторинга ситуации будут приниматься оперативные меры по сдерживанию цен и пополнению запасов. Ирина Жданова, Захар Головин, Вадим Барашков, Нерюнгри.